я до войны тут работал, да. И на третьем корпусе ниже туда тоже работал. Да. Наша родная горит. Хоть бы одного х**, за горло подержать. Ничего, что я так говорю. Сволочь такую. Что они людям тут творят? Жалко. И людей все. На сегодня тут на военку прилетела, куча людей пострадала. Обыкновенных гражданских, не военных. Я работал тут больше 18 лет. И на втором корпусе я стоял. Еще Ходаковский был ректором, я дежурил тут, да. И на третьем корпусе ниже. Там с третьего корпуса посмотрите, что они там сделали вообще. Живого места на корпусе нет. Жалко, конечно. Ребята учились, и все, а теперь что? Жалко, что учиться по клению негде будет. Такой корпус старый, столько людей тут училось, и все, и Пожалуйста. Быстрее бы уже наши освобождали ту сторону.